Когда рыба не очень активная, это самое главное. Ух ты! О, смотрите, сразу поклевка. Смотрите, какая рыбина. Ух ты! Ого! Ого, ребята! Сегодня туман, начинает все таять. Снега совсем чуть-чуть осталось. Вот он, красавец, водоем. Огромный. Так, еще только где-то 6:30 утра. Рыбаков никого не вижу из рыбаков. Но люди будут. Чуть попозже. Это я приезжаю ни свет ни заря. Так, аккуратно. Куда же пойти сегодня поискать рыбу? Да, наверное, вот так вот в камыши. Из камышей начну. А вдруг опять повезет мне, и я попаду на клев красноперки крупной. Наверное, я в этих камышах и остановлюсь. Начну с этих камышей. Редкий камыш, не сильно густой. Полоса камышей. Там они дальше вправо уходят. Я тут уже рыбачил. Там за камышами русло, глубина. Идеальное место для поиска крупной рыбы. А именно, ну, как минимум, красноперки. Тогда, наверное, тут и остановимся. Так. Чистое место для ящика. Фух. Друзья, всем привет! Зимняя рыбалка продолжается. Решил я в этот раз не бегать по водоему, а сразу решил начать рыбалку в камышах. Сегодня хочу протестировать мормышку чертик. Купил себе. Интересно будет сравнить, на что лучше клюет рыба. На вольфрамовую мормышку муравейчик, на которую я рыбачил в прошлом видео, или на мормышку чертик, тоже вольфрамовую, также с бисером, на снасть без мотылку. Сейчас рассверливаюсь, пью чай и приступаем к рыбалке. Погода сегодня хорошая, оттепель,
Днем будет плюс, все будет таять. Сейчас где-то -1-0. Так. Раскладываем бур и сверлим. Как минимум лунок, наверное, 40 как минимум. Здесь есть старые лунки. Будем и по старым пробовать, и по новым. Лунки в камышах сверлить нужно в таких местах, где есть небольшие окошки, где очень-очень редкий камыш. Вот в таких зарослях не советую сверлить, потому что там либо будут зацепы, да и рыбу вы там реже встретите. Вот она любит выходить на такие вот небольшие пространства и подстерегать свою добычу. Сейчас в ту сторону рассверлюсь, насколько это возможно. Да и в эту сторону. Метров 50. О, отлично. Тут даже есть лунки, которые не позамерзали. Мне работы будет намного меньше. Еще здесь рассверлился. Разгребаем камыш. И вот тут вот примерно сверлим луночку. Значит, при сверлении лунок в камыше, как только бур проходит лед, не нужно им туда-сюда дергать. Прошли лед и аккуратненько его достали. Шуга пускай остается в лунке, потом просто берете какую-то палочку, прочистили себе место, куда вы будете опускать мормышку. И все на этом. Шугу не убирайте. И сильно не шумите. Кстати, идеальное место для ловли красноперки в камыше — это то место, где глубина 1 метр, 1,5 метра. Когда уже начнется оттепель, +5, +4, все будет таять, тогда можно красноперку искать и в таких местах, где глубина 50 сантиметров. Но пока, вот в такое время, когда только-только начинается оттепель, лучше искать ее в камышах, где глубина побольше. Здесь примерно глубина 1,20 м. Берите толщину льда где-то сантиметров 25. Вот, и остается у вас 1 метр для того, чтобы проводить приманку. Так, идем дальше. Фух, так, все рассверлили. Сейчас достанем снасти. Так, камеру сразу подводную. Удочку достанем сейчас, на которую я хочу попробовать рыбачить. На муравейчика я рыбачил в прошлый раз, но пускай она так и будет. Муравейчик этот. А вдруг на чертика не будет клевать. Удочка для ловли на чертика ничем не отличается. По крайней мере, у меня обычная удочка, железный кивок из часовой пружины и вот такой вот чертик. Сейчас возьму камеру, посмотрю, есть рыба или нет. А то, может, зря только время потрачу. Хотя, я вам честно скажу по поводу подводной камеры. Когда вы ею пользуетесь, рассверлили лунки, прошлись с подводной камерой, рыбы нету. Но это еще ни о чем не говорит. Может,
рыба подойти через полчаса. И ее будет там полно. Поэтому камера показывает рыбу на данный момент. А то, что там в том месте, где вы собираетесь рыбачить, будет через 15 даже минут, это никому не известно. Так, идем, смотрим. Опускаем камеру очень-очень аккуратно. Ой, какая хорошая видимость. Смотрите, стоит какая красноперка. На самом дне. И там дальше тоже есть вдалеке. Значит, рыбка есть. Ух, здоровая какая. Это мамулька. Красавица. Ох, смотрите, как раз возле подводной камеры стоит красноперка. Красивая рыба. А там вдалеке, смотрите, еще одна. Такая же, не меньше этой. Там дальше еще одна. Рыбка начинает появляться. Так, ну рыбу я нашел. И знаете, так она, рыба как-то стоит. Рыба стоит локально. То есть проходишь 3 метра по лункам или 5. Вообще рыбы нету. Потом через 5 метров в одной лунке стоит пару штук. Через метр во второй лунке еще пару штук стоит. И вот так вот лунок 5-6, и во всех лунках есть рыба. Потом дальше идешь, опять нету рыбы. Локально, местами. Ну что, берем мормышку чертик и пробуем. Будет она клевать на этого чертика или нет. Сейчас посмотрим. Так. Ну что, пробуем. Будет ловиться на чертика или нет. При ловле на мормышку чертик опускаете ее на дно. Все как обычно. Стучите по дну несколько раз. И потом медленно, покачивая кивком, начинаете приподнимать мормышку кверху. Приподнимаете не спеша, все делаете плавно. Остановились, сделали паузу. Дальше поднимаете. И так до самой кромки льда. Ну вот примерно. Вот так вот приподняли. И также начинаем опускать ее вниз. Обычно, если рыбка активная, то... Опа! Думал, поклевка от зацеп. Если рыбка активная, то она клюет даже при опускании только мормышки на дно, она уже клюет. Можно чертика приподнимать, даже не играя им. Просто медленно поднимаете мормышку кверху. И в это время может произойти поклевочка. Это второй способ. И третий применяется тогда, когда рыбка неактивная, то чертиком... Ух ты! Поклевка была в самом низу. Вы представляете? И третий способ, если рыба неактивная, то чертика можно играть так же, как и любой другой мормышкой. Опустили и играете. Примерно где-то вот так.
универсальная мормышка. Иногда она работает лучше, чем все остальные мормышки. Но бывает и такое, что на эту мормышку рыбка не очень-то хочет клевать. Так, ну что? Что-то раз дернуло и все внизу. Пойдем проверим другие лунки. Значит, я сейчас пройдусь с этой мормышкой по лункам. Если поклевок не будет, то перейду на свою уловистую мормышку, мормышку муравейчик. Так, а что у нас тут? Так, поклевка была только что самым льдом. Опустим на низ и медленно покачивая поднимаем кверху чертик. Так. Да, пока на чертика никто не хочет клевать. Наверное, еще все-таки рано. По последнему льду это точно одна из самых лучших мормышек. Сейчас возьму свою уловистую мормышку и на нее я точно поймаю рыбу. Еще лунок 5 пройдусь, не будет поклевок. Перейдем на муравья, на маленького. Так, взял удочку с мормышкой муравейчик. И сейчас посмотрим. Пройдусь по тем же лункам, только с другой мормышкой. И будет с чем сравнить нам. Когда рыба не очень активная, самое главное, ух ты, о, смотрите, сразу поклевка, сразу. И какая, смотрите, какая рыбина. Это 200-250 грамм красноперка. Ну вот вам и простой пример. Только подошел и сразу поклевка. Хотя 5 минут назад я здесь проходил с чертиком. Да вообще, даже и намека на поклевку не было. Хотя пробовал же и вот такую игру, и активную, и пассивную. А все равно. Так, ну что тут одна была, что ли? Так, смотрим, что у нас тут. Хопа. Глубина чуть побольше. Да не чуть, а сантиметров на 15. Расстояние между лунками где-то 1 метр, 1,5 метра. Камыш мешает. Сейчас попробую стоя. Ну-ка. Ветра пока нету, можно и стоя пробовать. Так быстрее обходишь тогда лунки все. А то пока присядешь, пока встанешь. Опа! Ого! Вот это лапоть клюнул! Ребята, вот вам и мормышки. Что значит угадать с мормышкой? Смотрите. Ну, разве это плохая рыба? Мало того, что большая, еще и красивая.
Ну, короче, думал я ловить на мормышку чертик, а получится, буду теперь опять ловить на мормышку муравейчик. Так, ну нет, одна, наверное, была она здесь. И пока никто не клюет. А вот тут рядом лунка есть. Вот она, чуть не упал. Вот она, луночка. Глубина поменьше. Ну, распрыгалась. Ты куда? В лунку. В лунку прыгает, хочет обратно домой. А ну-ка, без игры. Никого. Идем дальше. Ух ты, давай. Опа. Есть. Есть. Красноперка. И там попрыгай. Сегодня красота, лунки не замерзают. Получается, можно какой вывод сделать? На данный момент рыбе нравится активная игра и как можно самая маленькая мормышка. Поэтому укрупняться пока еще рановато. Ловить на большие приманки. Опа! А есть еще одна. Ну, такая ладошка. Сейчас мы тут попробуем еще сделать пару проводок. Ух ты, была поклевка. Видели? Сразу. Я ее не подсек. Она может еще раз клюнуть. По губам не ударил. Ну, ударила и все. Больше не хочет. Ух ты. Ого. Вот это лапать. Вот это рыба. Вот это да, красноперка. Фу, батонище. Класс. Стоя делал проводку. И сразу такая поклевка, такой вуп. Красивая. А как присаживаюсь, начинаю играть, поклевок нету. И есть, но очень мало. Достал одного батона. И все. Поклевки редкие, но зато рыба хорошая. Никого, идем дальше. О. Опа. Так, посмотрим, что у нас тут рядом. Можно также играть на одном месте, где-то в толщине воды посередине. Не опускать, не поднимать, и рыбка тоже может клюнуть. Никого. Идем в начало камышей и все по новой. О, есть. Небольшая, самая она маленькая за сегодня, но хорошая ладошка.
Так, тут, пожалуй, присядем на этой лунке. Я как делаю? Подхожу к лункам стоя, рыбачу, играю мормышкой. Клюнула рыбка, тогда только присаживаюсь и уже задерживаюсь на этой лунке минуты на 2, на 3, ну, до 5 минут. И жду, может быть, клюнет еще одна. Но пока только по одной рыбке с лунки у меня получается поймать сегодня. Одну поймал и все, и больше поклевок нету. Да, тут бесполезно пока. Вот она. Вот она, родная. Опа. Есть, красавица. Фух. А в этой лунке у меня поклевок не было сегодня еще. А ну-ка. Да ну что ж такое, одна с лунки и все. Так. Ой-ой-ой, вот это да, бахнула. Клюнула по-серьезному. Ах, какая мадам. Опа, есть. Ха-ха. Видели, как клюнула? Так, тык-тык-тык-тык. Ух, заглотила. Ай, какая торпеда. Клюнула на второй проводке, не сразу. Хорошее место. Уже с этого места я 3 штучки поймал. Рыбачки появляются, ходят тоже по камышам там дальше. Ух ты! Что-то дотронулось. А ну-ка. О! Оба! Есть. Ну-то поменьше. Стой. Стой, я покажу своим друзьям тебя. Да невозможно в руки взять. Ух и сильная. Недаром красноперка. Недаром красноперка это относится к виду карповых. Иди туда. Так, а ну еще раз. Это первый раз у меня всего за сегодня 2 рыбки с одной лунки. Кстати, для ловли красноперки используйте самые чувствительные кивки, какие у вас есть. У красноперки редко, когда такая резкая поклевка. В основном она при игре у вас кивочек просто вот так останавливается, либо чуть-чуть кверху приподнимается. А вот вниз и вообще резкие поклевки для нее это редкость. Опа, есть поклевочка. Есть. Эх, змеюка. Так, сейчас попробуем. Вот тут рядом лунка есть, в этой лунке еще. Так, смотрим. Вот в этом районе поклевки все в пол воды. Опа, есть сразу. Ушла. Ребята, хорошая красноперка. И клюнула, кстати, на опускание. Аж в лунке вода вот так вот
Ну все, тут делать больше нечего. Хорошая была красноперка, большая. Дотащил до лунки и сошла. Та она там распугала всю рыбу, 100%. И клюнула, главное, на опускание. Поднимал, никакой реакции. А стал опускать. Опа! Клюнула еще одна. Я думал, не клюнет. Клюнула. Ну, это поменьше. Это поменьше рыбка. А сошла побольше. А ну-ка. Сразу на опускание. О, это корова. Вот это колхида. Ух, вот это красноперка. О, смотрите. Фух, еле достал. Чего себе. Ну, у меня тут мормышку обрывало что-то. Но это, наверное, была не она. Это была просто была щука 100%. Фу. Ух ты! Ого! Ого, ребята! О! Еще одна! Ух, змеюка! Чё? Вот такие вот лапти ловятся. Эх, красавица какая! Вот это рыба! Две подряд. Опустил только что камеру, ребята, подводную. Стоит 3 карася здоровенных. Ё-моё, а я мотыля не брал с собой. А на голую он навряд ли клюнет мормышку. Но решил все-таки попробовать. 3 штуки здоровенных. Я сначала думал красноперка, но нет. У красноперки красные плавники видно четко. Хотя он может еще сонный и клевать не будет. Даже и на мотыля. Дело близится к обеду. И рыба начала бастовать. Хожу кругами туда-сюда. У меня лунок, наверное, 40-50. Пройду кружок, одна поклевка. Пройду опять кружок, еще одна поклевка. Лебеди летят. Ух ты, хорошая. Иди. Ну-ка, еще клюнешь или нет. Ух ты, ой, хорошая. Ух, какая. Во. Не прыгай. Хорошо даванула. Даванула так даванула. Я думал, будет побольше. В этом новом месте красноперка изредка еще поклевывает. А там на основном моем месте, где я с утра рыбачил, поклевок вообще нету. Так, все. Клёва больше нету. Ходил уже, наверное, я минут 40 по лункам, да, может даже около часа. Ни одной поклевки.
Так, сейчас покажу вам, сколько я поймал рыбы. Сматываю удочку и еду домой. Вот мой уловчик за сегодня. Вот, к примеру, хорошая рыбка. И вот хорошая. Практически 2/3 удочки. Ставьте обязательно, ребята, лайки. Пишите комментарии. Встретимся на следующих рыбалках. Всем пока.